Добрый день, дорогие друзья! Я очень рада вас приветствовать на нашем марафоне обретения внутренней силы. Мы будем заниматься 4 дня, мы будем заниматься волшебством. Я научу вас работать со своим внутренним состоянием, со своей энергией. Наша энергия на самом деле это первично. Потому что если у нас нет энергии, у нас нет ничего. У нас нет здоровья, у нас нет отношений, у нас нет денег, у нас нет силы что-то делать и действовать. И мы должны нашу энергию получать и сверху, с неба, от Вселенной, и снизу, от Земли. Я сейчас просматривала людей в тренингах и увидела, что очень у многих открыты верхние энергочакры, то есть мы больше стараемся, больше идем по духовному пути и совсем забываем про наше физическое тело, про наши физиологические потребности, то есть улетаем, а этого нельзя делать. У нас должно быть все гармонизировано. И нижние чакры, и верхние чакры, потому что вся энергия идет, и все совсем связано на самом деле. И вот за эти 4 дня вы все это почувствуете, вы почувствуете свою внутреннюю силу, вы научитесь делать такие очень легкие практики, но которые очень сильно изменят вашу жизнь. И я вам гарантирую, что изменения будут уже к концу этой недели. Как мы будем работать? Марафон называется тета-марафон. Наш головной мозг работает в 5 состояниях. Альфа, бета, тета, гамма, дельта. 5 ритмов. Как только мы начинаем делать медитативные практики, а мы через медитации, через медитативные практики будем с вами сегодня работать со своей энергией и завтра, и послезавтра, вы автоматически, ваш головной мозг автоматически настраивается на тета-волны. То есть я так поставила энергии, что люди, которые занимаются со мной, сразу автоматически переходят, и головной мозг у них работает в тета-волнах. В тета-волнах мы можем творить чудеса. Это предсон, такое спокойное состояние, медитативное, глубокой медитации. И мы можем своим намерением, своим желанием выполнять любые какие-то нужные нам действия, что мы хотим сделать. Надеюсь, вы готовы. Сегодня у нас тема заземления. Сегодня мы будем заземляться. Что это такое, для чего нам нужно это? Смотрите, я уже говорила, что существуют верхние планы, да, мы говорим про Бога, мы говорим про Вселенную, мы развиваемся духовно, но про Землю, про наше физическое тело, про наши физиологические потребности мы тоже должны помнить. Это тоже основа, это платформа, на которой мы стоим. Наше физическое тело не просто же так нашей душе дали физическое тело. Значит, мы должны за ним следить, мы должны за ним ухаживать. Мы несем за него ответственность, за это физическое тело, и мы должны наполнять его энергией. Сейчас очень много говорят про заземление, и огромное количество проводят исследований. Что же такое заземление? С научной точки зрения Земля имеет мягкий отрицательный заряд. Мы в течение жизни, наше тело, при нашей жизнедеятельности мы накапливаем положительный заряд. И чтобы нейтрализовать эти заряды, мы обязательно должны заземляться. Также наше тело накапливает активные формы кислорода. Вы все знаете это название, это свободные радикалы. Свободные радикалы приводят к воспалению внутренних органов, к хроническим болям, к старению каждой клеточки нашего организма приводят эти свободные радикалы. Они разрушают нас, это онкология. Заземляясь, мы убираем вот этот негатив, который привносят вот эти свободные радикалы, то есть мы нейтрализуем их. Проведено огромное количество исследований и с анализами крови, и с наблюдениями, и с дневниками. То есть даже заземление помогает разжижать, уменьшать вязкость крови у человека. Вот эта вязкая кровь, она ведет к тому, что возникают сердечно-сосудистые заболевания у людей.
Заземляться обязательно нужно. Мы живем на Земле, но мы можем годами не встречать вот эту энергию Земли, эти вибрации Земли. Мы носим обувь на резиновой подошве, мы носим синтетическую одежду, к нам невозможно эти энергии Земли пробраться. Мы, возможно, не выходим куда-то на природу, а находимся на каком-то там 20-м или 30-м этаже и так далее. Не обязательно выходить куда-то в лес. Я сейчас вам дам технику, которую вы будете делать каждый день или, может быть, несколько раз в день, которая будет выполнять все те функции, когда мы идем босиком по земле или находимся в ближайшем контакте, наша кожа находится именно с землей, может быть, с травой, с грязью, ну, то есть заземляемся. Получаем эти вибрации земли и нейтрализуем энергию в нас, и нейтрализуем эти свободные радикалы. Я прошу вас сесть удобно. Начинаем наше волшебство. Садитесь удобно, расплетите руки и ноги. Можно откинуться на стенку или спинку стула. Можно лежать. Но лежать мы чаще всего засыпаем. Поэтому можно стоя или сидя лучше всего. Закрываем глаза. Давайте сделаем глубокий вдох и глубокий выдох, расслабляющий. Расслабляется каждая клеточка нашего тела. Давайте еще раз вдох, глубокий вдох и выдох. Расслабляем каждую клеточку нашего тела. Сидим удобно. И представляем, как из наших ступней начинают расти корни. Огромные, мощные корни, которые сквозь бетон, сквозь стекло, через все слои земли стремятся к центру земли, туда, к магме. Представляйте огромные корни, мощные, для которых нет преград. Дышите. И эти мощные корни уходят глубоко в землю, до самого центра земли. И по этим корням начинает идти энергия Земли. Энергия Земли может быть коричневого, желтого, огненного, кирпичного цвета. Она идет мощная, поднимается все выше и выше. И заходит в ваши ступни, заполняет ваши ступни, икры, бедра, колени, живот. И поднимается все выше и выше. Это очень теплая или даже горячая энергия, которая открывает все ваши каналы, которые были закрыты, которая убирает все ваши страхи, которые живут в нижних чакрах. Страх движения вперед, страх богатства, и поднимается выше, выше, уже в районе груди. Еще выше. Заполняет ваши руки, плечи, голову, лицо. Огромное количество энергии идет по вашим корням. Из первой чакры у мужчин, которая находится в промежности, из второй чакры у женщин, труба выходит и опускается вниз и идет в землю, к центру земли. Ниже, ниже.
когда она достигает центра Земли, эта труба, этот шланг, шнур, она фиксируется, останавливается в движении. И теперь посмотрите, какого цвета ваш шнур. Цвета можно менять, смотря в каком состоянии вы находитесь. Проэкспериментируйте, какой цвет вас успокаивает, какой цвет вас гармонизирует. Можете поменять цвета этого шнура. Что вам сейчас нужно? Любой цвет. Золотой, серебряный, красный, синий, зеленый, коричневый, желтый, любой. Какой цвет? Белый, розовый. Какие цвета вы знаете? Алый, бордовый. Дышите. И энергия, которая идет по корням, поднимается вверх, ваше физическое тело, заполнила вас полностью и абсолютно изнутри. И лишняя энергия начинает выходить через макушку в виде фонтана, чтобы не было давления в голове, чтобы не было головных болей. И она опускается вниз и уходит в землю. Это лишняя энергия. Поднимается по корням, заполняет все ваше тело. И лишнее выходит через макушку в виде фонтана. И в землю уходит. Начинаем возвращаться. Давайте сделаем глубокий вдох, выдох. Еще раз вдох. И глубокий выдох. Открываем глаза, улыбаемся. Как вы себя чувствуете? Напишите обязательно свои ощущения, что у вас получилось, что у вас не получилось. Это ежедневная практика, ее можно делать один раз в день. Допустим, вечером, когда вы приходите и раздражены после работы или уставшие. Можем делать на работе, можем делать несколько раз в день, по мере того, как вам хочется заземляться. Эта практика обязательная, ее нужно обязательно выполнять. Повторяю еще раз. Друзья, у нас есть физическое тело и у нас есть душа. И со своим физическим телом, со своими энергиями мы тоже должны работать. Это одна из практик, одна из техник, которая восстанавливает работу нашего физического тела. Объединяет наше духовное, наше земное, выравнивает и гармонизирует все наши энергии. И мы становимся абсолютно полноценными людьми и очень полноценно воспринимаем этот мир и совершенно по-другому себя здесь ведем. Вдох-выдох. Я вас всех благодарю. Приходите завтра. Завтра будем работать с биополем, со своей аурой. До встречи.